15 декабря. Собственно, это я нахожусь в лесу. Короче говоря, снега мало. Вот буквально в самом лесу, наверное, сантиметров 15. Он уже такой зеленистый стал. Короче, не пушистый, зеленистый. Вот. Разные шумы какие-то происходят. В общем, преимущества зимы и лета разные. Осенью можно бесшумно и незаметно где-то пойти спрятаться, да? Например, осенью тоже хорошо, ты идешь вообще бесшумно. А вот зима плохо чем? Она тебя сразу выдает. Хруст снега. Вот я, короче, шел сейчас по тропинке, тропинка вообще хрустит. И вот где-то в той стороне вот сразу начали собаки лаять. Потому что они хруст услышали. И вот сейчас здесь, похоже, кто-то ломанулся туда вот, в те края. Ломанулся кто-то. По ходу дела. Через колючку вот эту вот ломанулся. Тут запретная зона. Там, короче, объект находится с вышками. Поэтому здесь все загоражено. Вот я вдоль этой колючки, короче, продвигаюсь. Тут это вот старые столбы. Вот что за хруст тут здесь какой-то. То ли от ветра просто все хрустит. То, что деревья качаются, хрустит. Вот. Короче, ладно. Продвигаюсь дальше. Наверное, традиционно я пойду на свое старое место. Вышел просто, короче, пожечь костерок и посмотреть состояние природы, как так сказать. На 15 декабря. Но снега мало. Совсем вот буквально чуть-чуть. Идти комфортно, в принципе. Короче, по мере продвижения, в общем, буду дальше снимать. Непонятные следы, потому что снег зеленистый. Видно, что то ли собака, то ли кто ходила. Ну вот, например, не знаю, свежая, не свежая. То ли лиса. Но лиса не думаю, потому что здесь собаки ходят. Она вряд ли туда пойдет. Вряд ли она насмелится на эти дела. Короче, так вот. Наступила зима, в принципе. Ходят мало люди. То есть буквально снегопад последний был, наверное, может недели 2 назад, и качуще был недавно. И так давненько было, не было снега. Поэтому снег стал вот этот зеленистым, и следы непонятные. Вот такие дела, короче. Короче, вот если видно, вот она и вышка. Вот это запретная зона. Запретка, короче. Ну, а тут вот так вот все. Сегодня красиво. Короче, тут на лыжах ходят. С собаками все истоптано. Просто кайчун какой-то. Все с собаками истоптано. Вот сегодня красиво. Погода хорошая, где-то минус 15. Ветра нет, такой легонький совсем. Ветерок по макушкам иногда пробегает. Ну а так
так вот вообще все прекрасно. Вот так вот сделаем. Короче, зайчик. В общем, все-таки я решил, пойду на свое старое место. Там посижу, просто костерок пожгу. День хороший, поэтому пусть все будет так. Короче, друзья мои, смотрите, что я тут нашел. Лисьи норы, короче. Лисы тут норы разные. Короче, вот у них один выход. Все, вон тут всю землю повыбрасывали, роют до сих пор, короче. Все истоптано тут. Ходит тут. Короче, вот еще один вот выход у них тут. Куда-то он туда он уходит. А, ну там тоже, короче, наверное, тоже там. Ну да, с другой стороны, вот она у них тут. Тоже земля выброшена. Такие дела, короче. Ну вот, короче, прибыл я сюда вот, столик откопал, короче, дровишек приготовил. Дровишек приготовил, сейчас будем костер наводить. Такие вот дела. Хорошо, благодать. Вон целая сушина тут. Сколько тут можно дров, вон там вон сушина, тут сушина. Вообще можно дров не заготавливать. Целое лето тут на всю ночь вон можно. Вот это все дерево он спилил. И все нормально, тут ночью можно прокантоваться. Ну правда сжечь надо так, что не уснешь. Но посидеть можно. Я уже тут заобедал. Сейчас чаек сделаем. Чаечек. И нормально, скоро домой, короче. Дровишки еще пожгу, посижу чаек. Посмакую. Все равно, короче, сидеть прохладно. Костер надо сильный. Он то горит, то не горит, короче, так вот, что-то затухнет. Опять его дровишек подкинешь, пока разгорятся. Вот. Ну что, в общем-то все. Бадажи на остатки потушил, поставил стоя. В общем, костровище. Все здесь оставляю. Короче, оно ничего не сделается этому всему. Этому всему ничего не будет, короче. Вот. Короче, замерз. Костер дом не горит, надо шуровать домой. Наверное, все. В эту зиму больше, наверное, не приду. Думаю, что, наверное, не приду. Короче, в общем, костер, наверное, вообще жечь не буду. Вот просто прогуляться пойду, а костер жечь, короче, не буду. Наверное. До самого, короче, лета. До весны. А то, я говорю, прохладно сидеть. Надо нормальную обувь какую-то, хорошую, теплую. А то вот где ноги были, вот где ноги вот грелись, вот с этих сторон, короче, сначала горячо было, хорошо, теперь наоборот здесь ноги мерзнут. Большая теплоотдача, короче, надо шуровать. Ну замерз, короче, пошел домой, все. Дальше, может, еще что-нибудь сниму.
Солнце там светит, вот. Подхожу. Так интересненько. Интересненько так. Довольно. Короче, дорога домой выглядит вот так вот. Но это правда, я оттуда иду. Мне надо в противоположную сторону. Вот так вот. Оттуда я пришел. Вон моя тень. В общем, нормально. Сейчас иду, вот согрелся. Короче, иду, согрелся. Собака сразу меня поймала. Услышала, что я иду. Вот. В общем, согрелся, иду. Здесь ветра нет. Хорошая погода. Небо чистое сегодня было. Ну, короче, погода, конечно, прекрасная, но все равно холодно. Надо сильный костер жечь, чтобы жарко было. А я костерак-то такой слабенький делал. Короче, возвращаюсь, все. Может, еще останем там сниму. В общем, может, это последний ролик, а может, еще и нет. Может, еще там что-нибудь интересненькое сниму. А тут вот сосна. И так-то кривая. Сломала ее. Это вот свежая нынче. В этом году ее сломала. Все, ее никак не снимаю. Сейчас вот мимо нее пришел. И решил вот ее заснять. Такая вот она. А там вот такие вот пейзажи красивые. Солнце пробирается среди веток. Все нормально. Я выбрался из ебеней и иду домой. Короче, такие вот дела.